Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Ирина Храпач, я консультант-диетолог из города Сумы. Моя главная задача – это сохранить свое здоровье, здоровье моей семьи. У меня очень много статусов. Я дочь, я жена, я любящая мама двоих взрослых дочерей, я теща и я бабуля прекрасной принцессы-школьницы. Как же, как не мне, очень важно, чтобы моя семья и я были здоровы. Наше здоровье зависит от многих факторов. И мы прекрасно знаем, что один из этих факторов – это наше питание. Мы есть то, что мы едим. К сожалению, как диетолог, я не могу в современном мире сбалансировать наш рацион. Это тоже зависит от многих факторов. И в этом мне помогает великолепный продукт, с которым я познакомилась в мае 2020 года. Компания Genus Wellness Energy подарила мне такую возможность, шикарную, великолепную, познакомиться с этим продуктом. Это органическое клеточное питание. 3 линейки продукта полностью балансируют наш рацион. Фитококтейли, в состав которых входит до 30 фитокомпонентов, это и есть рацион, баланс нашего питания. Энзимы, живые энзимы – это фишечка нашей компании. Попросту, это ферменты. Друзья, без ферментов жизнь не начинается и не заканчивается. И 3-я линеечка – это полиненасыщенные жирные кислоты. Вот и все, что нужно нашей клеточке для полноценной жизни. Это питание. Это то питание, которое мы должны получать каждый день. Благодаря этому, получив это питание, наша клетка отблагодарит нас крепчайшим здоровьем. И я приглашаю вас в нашу компанию Genus. Я приглашаю вас в свою команду. Вы получите квалифицированную поддержку 24/7. Друзья, будьте здоровы с компанией Genus Wellness Energy.